Уже убрал лодку под кровать? Доставай. Мы строим стенд на базе двухтактного лодочного мотора мощностью 9,9 лошадиных сил для испытания нового масла. Такого ни у кого нет. В перспективе мы хотим получить масло с низким уровнем вреда для экологии. Для этого с помощью холодильника мы будем конденсировать несгоревшее масло из выхлопных газов и оценивать его количество. Нагрузка будет создаваться генератором, имитируя сопротивление воды на гребном винте. Ранее мы обкатывали мотор в этом кубе и были в шоке, сколько масла осело на поверхности воды. Только представьте, какой вред эта эмульсия наносит жителям водоемов. К следующему сезону уже будем плавать на крепком лодочном масле от ВМП Авто.